украинских войск. Помнишь, мы прошарили про, про Будапештский меморандум? Вот смотри, был Будапештский меморандум. Россия нас должна была защищать. Зачем нам с вами подписывать новый договор? Просто начните выполнять старый. А по признании границ 2003 -го? А про Содружество 97-го? А признание границ 91-го после развала Совка? А Хельсинские соглашения 75 -го года? А резолюция Конвенция 3314 74 -го года? Данным нападением вот представь себе, это, это не анекдот, это не прикол. Россия нарушила 400 международных договоров, 4 сотни. И теперь нам говорят, а давайте вы подпишете с Россией мирный договор, чтобы она 401 не исполняла. Поэтому мы просто себя защищаемся. Мы поняли, что нельзя верить никому. И просто нужно себя отстаивать и защищать, и больше не делать таких ошибок, восстанавливать ядерную программу, и чтобы на нас боялись нападать.